Ранним утром четверга водителей, спешащих по делам, ждал неожиданный сюрприз. Их тормозили сотрудники ГИБДД и припровождали к машине, в которой их любезно встречали судебные приставы. Причина суровой меры – неоплаченные вовремя штрафы. Сейчас мы проверим. Нарушения были у вас? Штрафы? Штрафы, штрафы алименты? Я не женат, алименты не а штрафы, а штрафы административные? Административные? У меня был один ракурс э, за помещение скорости. Оплат... Я платил, опра... отправил даже по факсу. Все. По факсу куда отправляли? По А, в Подольском районе, да, было? Был здесь, но Подольск поймали. Совместно со службой судебных приставов проводим э, мероприятия по выявлению таких водителей. Э, стараемся как можно больше э, повысить взыскаемость штрафов э, Каждый водитель должен знать, что э, после составления на него постановления об административном правонарушении и вступления в законную силу в 10-дневный срок после того, с момента составления постановления, водитель в 30-дневный срок должен оплатить штраф. В случае неуплаты штрафа он будет подлежать административный ответ по статье 20.25. В ходе операции сотрудниками ГИБДД отмечены и курьезные случаи. К судебным приставам подъезжали машины. Водители интересовались, не должники ли они. Данные рейды это стали уже доброй, хорошей традицией. И последний проведенный рейд на прошлой неделе это доказал. За истекшую неделю в добровольном порядке после опубликованного рейда Служба судебных приставов пришло около 200 должников и в добровольном порядке оплатила оплатили штраф. Исключений не делалось никому. Останавливали и проверяли всех подряд. Женщина на красной иномарке, дедушка на тракторе, мужчина на «Жигулях», «Газелях», «Тойотах». Радует факт, забывчивых становится все меньше. Елена Скрипко, Александр Мушкин, Рафаминский телеканал.